Всем привет, с вами Юлия Никитина, и как вы и просили, я решила снять мастер-класс со всеми тремя вариантами. Попрошу вас сейчас сразу поставить лайк, а если понравится мастер-класс, то оставьте комментарий под этим постом, хотя бы просто смайлик. Как фон я буду использовать гель-лаки Алена Каприз, и белый гель-лак это V1, очень плотный и удобной консистенции белый гель-лак подходит для френча в один слой. Розовый оттенок это 308, также от Алена Каприз, универсальный розовый, такой нейтральный оттенок, не уходящий ни в персиковый, ни в неоновый. И для третьего варианта я подготовлю черный типс. Все эти варианты, естественно, я просушу. Далее я беру гель-краску без липкого слоя от Алена Каприз и рисую тельце для стрекозки, сушу ее в лампе. Потом я беру гель-краску паутинку под названием паучок, также от Алена Каприз. И сначала я буду работать черной паутинкой. Вся сложность состоит в том, что нужно набрать эту паутинку на кисточку, но если приноровитесь, то никаких сложностей у вас не будет. И выкладываю паутинку сначала на тельце, в то место, откуда я поведу крылышки, и оттуда уже вот так вот ниточкой вытягиваю линии. Нам не нужно создавать эффект, как будто бы мы рисовали гель-краской, у нас как раз-таки должен быть такой воздушный, легкий вариант. И, собственно, вытягиваю крылышки. Когда я нарисовала 2 крыла, я добавила в эту каплю еще геля паутинки, для того, чтобы мне хватило нарисовать еще 4 крыла. Здесь я наматываю под углом такую, так скажем, веточку, для того, чтобы к ней посадить бабочку. И здесь я уже работаю белой гель-паутинкой. По такой же аналогии, только в форме крыльев бабочки вытягиваю крылышки. А здесь я уже наматываю как цветочек. Как видите, делаю я одно и то же, но у меня получаются разные дизайны. И стрекоза, и бабочка, и цветок. А делаю все то же самое. Для цветка, конечно, я набрала побольше паутинки, чтобы вытянуть столько лепестков. Дальше я возьму топ без липкого слоя, также от Алена Каприз, и вот такую вот классную блестяшку под названием Silk, то есть шелк, и намешаю на палитре с топом без липкого слоя. Такая блестяшка мне сейчас понадобится для того, чтобы добавить в крылышки блеска. Смотрите, как красиво смотрится. Даже без объема уже интересный получается вариант дизайна. И добавлю блесточки, собственно, на все наши варианты. Как видите, делаю все то же самое, но дизайны разные за счет фона и за счет формы, в которую я вытянула гель-паутинку. Закрашиваю все это дело и сушу в лампе минутку, чтобы полностью просушить. После чего я все эти варианты перекрою матовым топом, просушу в лампе и сниму липкий слой, если он есть на матовом топе. Дальше, чтобы оформить тельце стрекозки, я возьму вот такие вот блесточки от Алены Каприз, называются они слезы русалки, мелкое, очень приятное сияние, разбавила их топом без липкого слоя и раскрасила тельце. Затем я беру белую гель-краску без липкого слоя, дотсом рисую кружок и посыпаю теми же блесточками серединку цветка, сушу в лампе. После просушки 1 минуты стряхиваю излишки блесток. И к бабочке я добавлю также гель-краской без липкого слоя, тельце и усики. Просушу их в лампе 1 минутку. Теперь я беру вот такой вот 3D гель от Алена Каприз. Он очень густой. И если этим гелем работать кистью, то, собственно, набирать не очень удобно. И вы можете наделать пузырей в работе. Поэтому я взяла вот такой вот инструмент остренький. Подойдет также зубочистка, либо какая-то большая иголка для удобства работы. Либо можете попробовать еще силиконовую кисть. Я решила взять вот такой вот инструмент. Это, кстати, косметологический инструмент. И вот, собственно, заполняю крылышки. И перед тем, как сушить в лампу, я массу этого геля сгоню к краям крылышек. Вот так, смотрите, сгоняю его, чтобы у меня самая объемная часть была с внешнего края крыла. И отправляю в лампу на 1 минуту. Аналогичным образом добавляю на все дизайны. Сначала заполняю те элементы, которые я хочу сделать объемными, и уже потом перед сушкой я сгоняю массу в противоположную сторону от серединки. У бабочки серединка это тельце, собственно. Вот таким образом создала объем на краю и отправлю в лампу. Здесь я решила немножечко изменить форму крылышка, можно по ходу дела это делать. Добавляю аналогичным образом к цветку. Можно сразу же вот такими кучками положить гель на все лепестки и потом уже работать кончиком иголки. Закрашиваю
И потом вытягиваем в противоположную сторону от центра этот гель. Он имеет липкий слой, легкий. Если вы обезжирите, то у вас не будет такой вот прям насыщенный блеск блесточек, которые мы положили. Поэтому я его перекрою топом без липкого слоя. После просушки, естественно. Я возьму тот же топ без липкого слоя от Алена Каприз, выложу на палитру и кистью единичка колонок я закрашу крылышки. Вот таким образом. И все, просушу в лампе 1 минуту. И на этом у нас дизайн готов. Хотя нет, я все-таки вам рекомендую обезжирить еще раз поверхность, потому что если где-то вы 3D гель не прокрасили топом, а такие участки у вас останутся, то в итоге типсы будут грязноватые. Ну и, соответственно, руки клиента тоже. Если вам нравится такой формат мастер-классов, обязательно оставьте комментарий под этим постом, хотя бы просто смайлик, так я пойму, что вам было интересно и сниму для вас что-то новое. Обязательно ставьте лайки. Всем пока-пока!